Корпус печи покрыт несколькими слоями эмали глубокого черного цвета. Ножки цельно литые с боковой стенкой. Под печью достаточно большая воздушная прослойка, но мы все равно рекомендуем делать негорючее основание. Большой зольный ящик с тяжелой чугунной ручкой. По периметру проложен керамический шнур для более точной регулировки горения. Выше находится полочка, чтобы при перемешивании меньше угольков попадало на пол.